Поздравляем мам с днём, любимых бабушек своих, ну и,
весна, и солнце светит. Опять пришел к нам праздник наших мам. Мамулечки, вы лучшие на свете. Мы все секреты доверяем вам. В эфире сном читайте нам сказки, чтобы приснились нам светлые сны. У вас столько доброты и столько ласки, мы от земли вас до луны. Любимую маму хочу я поздравить, с весенним погожим и радостным днем. Хочу пожелать ей, пусть солнце сияет, и весело птички поют под окном. Поздравляем мамочек с днем 8 марта, пусть ждет задорный снег, множество подарков. Пусть шикарные цветы руки ваши веют, вы богини красоты в мире нет. Счастья пожелаем долгих-долгих лет и своем для мамочек праздничный куплет. Жил веселый, добрый царь, стороны той государь.
карать, только счастье не видать. Государством управлять, всех врагов смог победить. Только дочку дорогую не могу развеселить. Дочка у царя была и красива, и мила. Никогда не улыбнется, никогда не рассмеется. Ей бы только лишь сидеть, слезами горькими реветь. Ах, царевна дорогая, успокойся же, родная. Видишь, люди здесь сидят, на красу твою глядят. Никогда не развеслись, никогда не развеслись, зака лучше утоплюсь. Долго думал царь, решал и указ такой издал. Что хотите, то просите, лишь царевну рассмешите. Так что, братцы, не зевайте, указ царский исполняйте. Дорогая наша Несмеяна, ну не плачь, у нас сегодня такой праздник. Такой еще праздник. А вы присаживайтесь, а ребята тебе сейчас расскажут. Весна шагает по дворам, в лучах тепла и света. Сегодня праздник наших мам, и нам приятно это. Весенний праздник радостный пришел сегодня к нам. И я, светлый солнышко, в честь наших добрых мам. Сегодня мы нарядные, красивые, опрятные. Пришли на праздник мамин и дружно всех поздравим. Еще мы дарим песенку, звенит она и льется. Пусть будет маме весело, пусть мама засмеется. Милые мамы и девочки, мы вас поздравляем. Счастья и радости мы вам всем желаем. Море улыбок, солнечный свет, пусть в жизни будет много побед. Будьте добрее, будьте нежнее. Мальчики шлют вам весенний привет. Девочки, а вам в подарок мы приготовили песню. Thank you.
весна, весна, весна. Просыпайся ото сна. Вот пошли сухо простанем, это облачко лади, и вещами побежал его встречать. А пока он скребнулся, тот смотрится, тот проснулся, он всю зиму о весне стал скучать. Он от снега отвернулся, и как пили окунулся, и зеленый елотошки протянул. Радом солнечного свету, и божественную нету, он зимничный синий глаз поглянул. Пришла весна, весна, весна пришла, и все проснулось, все очнулось, а на сна. Весна шумится, птички уже проснулись, мешата вытянулись, сколько можно ли животным этим спать? Лишь чудесная погода, голубого небосвода, птичьи трели не смолкают целый день. И как песни стрелянки, что же это означает, что спешит на гости солнечный ответ? Пришла весна, весна пришла, все проснулось, все очнулось, а до сна. Весна шумит, весна жучит, все кружит, а на церу до сна звенит. Ведь 8 марта – это праздник не только мам, но и бабушек. Несмеяна, у тебя есть бабушка? Да. Ну вот, мы сейчас и твою бабушку тоже поздравим. Бабушку любимую поздравим жарким днем. Бабушке любимой стихи сейчас прочтем. Бабушка, как солнышко, нас согреет взглядом. Как внучатам хорошо с бабушкой рядом. Всем подарит бабушка и тепло, и ласку. Нежно приголубит нас и рассказывает сказку. Дорогая бабушка, любимая, родная, с 8 марта тебя я поздравляю. Обниму тебя я, крепко сую, пошепчу на ушко, тебя люблю. Милая бабуля, радость ты моя, крепко обнимаю и люблю тебя. Ты мне всех дороже, всех роднее ты, для тебя, родная, нежность святы. Будь же ты здорова, много лет живи. И меня, бабуля, ты за все прости. Будь всегда красива, бабушка моя, ведь тобой гордится вся наша семья. Я не понимаю.
перепали, а царевна все в печали. Снова буду ныть и ныть, вы меня не рассмешите. Делать? Ну, может быть, давайте, ребята, поиграем. Может быть, веселая игра развеселит нашу несмеяну. Давайте поиграем. Да. А игра называется «Наведи порядок». Вот сейчас мы посмотрим, какие у нас, ребята, помощники. Нам нужно подмести сейчас. А вместо мусора у нас, ребята, разбросали воздушные шары. Итак, мальчики, приготовились? Все, что-то у нас не хватает. Ну-ка, давай, мушки идем. Приготовились? Да. Считаем. Раз, два, три. И выход модниц мы объявляем.
Почему? Почему же все не так? Почему у мамы туфли на высоких каблуках? Я их быстренько надену и попу тук-тук-тук. Вот теперь другое дело, мне идет этот каблук. А какой каблук высокий, я смогу такой носить. Ах, как хочется мне тоже эти туфельки купить. С этими девчонками никакого слава. Не успеют вывести, требуют наряда. Так каблучками постучим, мы вам понравиться хотим. За платье, туфли и за грим мы мамочек благодарим. Ведь я, мам, похоже, хочу также прическу себе наверчу. Один из самых красивых наряд. Пусть о прохожих вслед говорят. Смотрите налево, смотрите направо. Это не девочка идет, а королева. Я хочу тоже быть девчатой, на мамочку похоже быть. Кажется, кто-то к нам спешит.
Не зря я вас привел сюда. Сегодня праздник красоты, какие женщины пришли, а развлекать их ваша роль. Ура! Да здравствует король! Разрешите представить, я Д'Артаньян, а это мои друзья мушкетеры. Нас девять, один за всех и все за одного! Друзья, приветствую вас всех, мы любим музыку и смех, пришли поздравить всех чемпионов. Мамы, бабушки и тети, был у нас большой почет. Не найдешь другой причины, чтоб собрались мы, мужчины. За ласку, доброту, заботу хотим всех вас благодарить. Забрать бы все цветы на свете и вам, родные, подарить. И пожелать здоровья, счастья, добра. Мы вас очень-очень любим, будьте с нами вы всегда. Мамы, с праздником весенним, мы вас сердечно поздравляем. Многих лет, любви, веселья от души мы вам желаем. Я уже нарада на женский день, пусть будет ваше настроение всегда цветущим, как сирень. Пусть будет жизнь прекрасна ваша, и дети счастливы всегда. Пусть дом ваш будет полной чашей удачи, счастья и добра. Посмотри, они какие у нас несмеянные все стали. Вот это да! Ну, а сказки наши длинные, уж пора кончаться, Лина.
Мир и счастье в нашем замке, в нашем царстве, при девятом государстве, пусть теперь всегда царят и нам также жителя. А еще аплодисментов. Крикнем дружно для начала маленьким артистам «Браво!». Милых бабушек и мам, поздравляем с женским днем. Пожелать хотим мы вам светлой радости во всем. Чтобы спорились работы, чтобы растаяли заботы, чтобы много лет подряд был чистый ясен взгляд. Пусть невзгод и печаль обойдут то стороной, чтобы каждый день недели был для вас как выходной. Я хочу, чтобы без причины вам дарили быть цветы, улыбались вы, мужчины, все от вашей красоты. Пусть для вас сияет солнце, лишь для вас цветет день, и пусть долго-долго длится самый женский в мире день. Для всех в этом зале сегодня старались. Мы пели, шутили, плясали, смеялись. И в зале весна наступила у нас от света сияния маминых глаз. Так пусть же весна принесет навсегда здоровье и молодость в ваши дома. С праздником вас! А теперь всем без исключения мы подарим хорошее настроение. Дорогие наши мамы.